Le 15 novembre 2022, l'explosion d'un missile provoque 2 morts dans le petit village de Przewodów, en Pologne. Immédiatement, l'Europe et la scène internationale sont plongées dans la peur d'une escalade du conflit. À la panique, succède finalement le soulagement. La piste d'une frappe russe est écartée. Au contraire, c'est un missile de défense anti-aérien ukrainien qui est tombé dans ce petit village de Pologne, par erreur. Cet épisode est le symbole d'une tension forte au cœur de l'Europe de l'Est, proche de la frontière russe et habitée par le souvenir, pas si lointain, de l'URSS. Pour Omerta, nous avons remonté la frontière qui sépare l'Occident de l'Eurasie. Pologne, Lituanie, Lettonie, Estonie, sans oublier Kaliningrad. Nous avons tenté de comprendre l'état d'esprit de ces pays membres de l'OTAN, souvent présentés comme de véritables va-t-en-guerre contre l'ours russe. Nous avons fait le choix d'aller à la rencontre des habitants plutôt que des responsables politiques afin de recueillir les témoignages et ressentis sur ce conflit russo-ukrainien. Loin de ce à quoi nous nous attendions, nous avons découvert avec stupéfaction des divisions profondes qui existent au sein même de ces pays à majorité russophone, divisés entre pro-russes assumés et anti-russes convaincus. C'est ici, à Przewodów, dans ce village polonais situé à 6 km de la frontière ukrainienne, que 2 agriculteurs ont perdu la vie, après qu'un missile ukrainien ait dévié de sa trajectoire initiale. En nous rendant sur place, nous découvrons le site du crash de ce missile. Cette ferme en porte encore les stigmates. Il y règne une ambiance funèbre. Nous avons pu échanger avec l'un des villageois, camarade et collègue des 2 fermiers tragiquement décédés quelques jours plus tôt. Le poids du deuil l'empêchant de témoigner, il retourne à son tracteur. Ici, la vie suit son cours malgré les événements. Notre présence dérange, nous le sentons. Néanmoins, hors caméra, les habitants se livrent peu à peu et nous disent craindre pour leur avenir. Ils redoutent que la guerre se propage au milieu de leur terre. Au fil des discussions, nous rencontrons le neveu de l'un des défunts. Ce dernier, gêné par notre caméra, préfère témoigner à visage couvert. Il est habitant de Lubin et nous confie s'être rendu à Przewodów pour aider sa mère endeuillée à déménager les affaires de son frère. Nous continuons notre investigation en remontant le cours de la frontière polo-ukrainienne jusqu'aux routes baltes de la Lituanie. La prochaine destination, c'est l'enclave de Dieveniškės. Nous avons en France une sorte de vision un peu monochrome des 3 États, qui en partie, bien sûr, vrai. Moi, je dirais qu'il y a beaucoup de similitudes entre les États et il y a beaucoup de dissemblances entre les sociétés. Lorsque je parle de la similitude des États, c'est surtout des parcours parallèles, la simultanéité du mouvement indépendantiste dans les années 90, l'indépendance en 91, l'adhésion à l'Union européenne en 2004, l'adhésion à l'OTAN. Tout ça a été fait de concert et de ce point de vue-là, les 3 États baltes ressemblent effectivement de manière assez prononcée. Et en même temps, derrière cette ressemblance entre la condition politique des 3 États, qui permet de parler des États baltes comme d'un bloc homogène, il y a 3 sociétés qui sont très différentes.
Nous arrivons en pleine nuit à Dieveniskes, ville russophone située à environ 6 km de la frontière biélorusse. L'enclave est reliée à la Lituanie par une unique route surveillée par un barrage de garde-frontières. En 2021, Dieveniskes a été le théâtre d'une crise frontalière entre la Biélorussie et l'Union européenne. Une crise migratoire qui s'est traduite par un afflux massif de migrants du Moyen-Orient. L'affaire a été sournoisement orchestrée par le pouvoir du président biélorusse, Loukachenko. Cet afflux de migrants sans précédent pour la région a eu lieu ici, dans la forêt de Sakai, la fameuse frontière avec la Biélorussie. Nous avons pu la longer afin d'observer le parcours effectué par ces migrants. Dans cette petite ville où tout le monde se connaît, nous ne passons pas inaperçus avec notre caméra. Elle intimide et peu de gens acceptent de témoigner sous son regard. Так, у вас ничего нету, никакого докурения? Нет. Что хотела спросить, сколько у вас... Nous constatons cependant, après quelques conversations, qu'ici cohabitent plusieurs nationalités, biélorusses, russes, polonais et lituaniens. Pour se comprendre, ils utilisent une langue commune, le russe. Cela facilite les échanges. Nous arrivons à convaincre Maria, jeune mère de famille, native de Dieveniskes, de témoigner devant notre caméra, mais à visage couvert. И тут какие граждане, в общем? Разные белорусы, литовцев у нас мало, поляки. А какой тут язык самый главный? Смешанный такой. Есть местный говор, называется попросту. То есть русское, белорусское, польский. Тут война, конечно, с Украиной между Россией. Да. Вы не боитесь, что эта территория может быть атакована когда-нибудь? Нет. Я всегда говорю, что есть люди, есть не люди. Вот. А уже, знаете, как будет никто, я считаю, кому судьба, никто ничего не спрячется. Вот. То есть, как бы, мы там все, как бы, говорю, по-людски всегда стараемся. У нас нету там против там, кого-то, кто там плохой или хороший. Во-первых, правда, никто там конкретно никто не знает. Каждая страна, каждая политика свою политику выпускает, понимаете, как бы. Во Франции одну политику рассказывают, то, что нужно французам слушать, нам говорят другое, то, что мы должны знать и слушать. И тоже и там в России, наверное, так же самое. Потому что тут Белоруссия старалась мигрантов в один момент послать. Так, было такое. Мы здесь митинг были устроившие. Ну, вот почему мы сюда приехали. Вы боитесь, что, может быть, заново мигранты Белоруссия может использовать как оружие по-настоящему? Нет, так они идут, но их возвращают. Всех? Я сама видела, вот там возле границы шли мигранты. Знаете как, они, наверное, пишут там или объявляют то, что им нужно, а на самом деле там, как пишут, что меньше и меньше все приходит. А откуда эти мигранты? Из каких стран, не знаете? Там, не знаю, там все эти черненькие, наверное, идут. Из Африки больше? Да. Вы помните, да, когда эти мигранты постарались прийти уже? Это было позапрошлым летом. И вы помните это? Да, так у нас митинг здесь был, мы не разрешили сюда заселить их. Вот, то есть. А кто хотел их сначала сюда заселить? Их принимала Литва, и здесь у нас школа закрытая есть одна, и просто сюда хотели заселить. А местные люди, да, начали митинговать. Les habitants se sont opposés à la décision des autorités lituaniennes d'accueillir les migrants. Ils veulent surtout préserver la tranquillité de leur petite ville, loin des préoccupations du reste du territoire. L'enclave veut rester hors du monde. Pour constater la différence entre Dieveniskes et le reste de la Lituanie, nous prenons la route de la capitale lituanienne, Vilnius. En repassant par le poste de frontière, nous sommes cette fois-ci contrôlés. Les gardes frontières soupçonnent que le drone ayant survolé la frontière quelques heures plus tôt soit le nôtre. Le survol de cette zone par un drone est totalement interdit. Il serait utilisé pour faire de la contrebande de cigarettes avec leurs voisins la Biélorussie, où les prix sont plus bas. Le drone ayant survolé la zone était bien le nôtre, mais pour en éviter la confiscation, nous le nions. Quelques questions et 2 heures plus tard, il nous laisse repartir. À Vilnius, le ton est donné dès l'entrée dans la capitale. Ici, le soutien à l'Ukraine ne fait aucun doute. Les drapeaux ornent les bâtiments officiels, les habitations et même les façades d'entreprises.
Comme dans le reste de la Lituanie, les russophones y sont minoritaires, environ 10% de la population. L'anglais est d'ailleurs privilégié avec les plus jeunes. Pour un pays qui est à 90% mononational, monoconfessionnel et monolinguistique, l'usage d'une langue qui appartient au passé commence nécessairement à tarir et à être remplacé par la lingua franca, que l'on aime ou non. It is very scary. The thing that happened in Poland a few days ago, it is alarming to us. Вы боитесь про войну, которая около ваших дверях? Страшно, да. И, наверное, страшно не только за себя, но и за свою семью. Я абсолютно за всю эту ситуацию, что с нами будет в будущем. Страшно, очень страшно. Les discours diffèrent également de ce que nous avions pu entendre à Dieveniskes. Ils sont beaucoup plus tournés vers l'Europe et l'Occident. Ici, la peur d'un conflit avec la Russie est bien présente. Ces pays qui, d'un point de vue géographique, sont un avant-poste de l'Eurasie occidentale, une espèce de nez comme ça vers la Baltique, ils sont en fait le bout de la ligne, si j'ose dire, de l'Eurasie. Bon. Ils se retrouvent maintenant dans une situation de citadelle des pays occidentaux contre la Russie. Et donc, le choix de la stratégie de la citadelle les coupe d'une représentation géopolitique de soi comme un carrefour. Ces pays pourraient être des carrefours et sont devenus des citadelles. La Lituanie est le premier rempart face à la politique expansionniste russe et a vécu un renforcement de présence militaire de l'OTAN sur le flanc Est. De son côté, la France a déployé en octobre dernier 4 Rafales dans le pays, afin d'assurer la protection de l'espace aérien des pays baltes. La jeune génération a pleinement conscience de ce rôle de rempart. Être dans l'OTAN, pour ces Lituaniens, est un gage de sécurité. Une sécurité qui passe par la victoire de l'Ukraine qu'ils soutiennent pleinement. Ces jeunes étudiants lituaniens s'opposent clairement à la Russie de Vladimir Poutine. Ukraine needs all our help, and if we help Ukraine, then the war would stop, and then we will know that it won't affect Lithuania. So if the war is ending, we have, I don't know, we can live safely and relaxed. How do you feel about the thing that the war is at your gates, the Russian and Ukrainian war? Are you afraid to war to come in here on your country? Well, I will start. I think we should support Ukraine as much as we can. We should stop Russia that they cannot spread their aggressive foreign policy further in Europe. And for me, in Lithuania, I'm not afraid of war. I think that we can stop Russia. It's not so strong as it looks like. And if we support Ukraine, everything is going to be all right. NATO is the key factor in our security, and all Lithuanians are very happy that we are in the NATO. I think that's why we are not being attacked for past years, because we are in the NATO. Our parliament declared that Russia is a terrorist state, and I personally stand by that Russia is a terrorist state, because the president isn't a democratically elected president. He's a dictator, he's a terrorist, and the things that he and his country and Russia's government are doing is terrorist actions. Every country which is near Russia, which is near Ukraine, is in danger, because Russia is really dangerous and terrorist country. But if we stand together, if we stay strong, I believe that we can stop. Ils ont définitivement tourné la page de l'URSS et des relations avec la Russie au profit de l'Europe de l'Ouest. La minorité russophone est très discrète. Peut-être est-ce à cause des tensions interethniques provoquées par le conflit. Очень странно, потому что я себя считала и русской, и литовкой. И из этого было смешанное чувство. Многие друзья и украинцы, и русские, и как бы чувствовала, как напряжение между ними происходит. Есть, конечно, которые поддерживают это. И очень не хотелось терять вот это вот долгие дружеские отношения с людьми, но из-за того, что вот такое отношение к войне, как будто поддержка крови, ты как будто начинаешь
Ну, отдаляться, потому что ну, страшно, что кто-то за то, чтобы кого-то убивать. Я русских людей хорошо знаю, но эти русские, которые здесь родились, выросли, они имеют вот это, что мы... Это Россия. Они никогда не жили нашей политической жизнью. Никогда. Они все время наблюдали Россию. Они очень довольны были, что Путин пришел к власти. Они вот как шизофреники. Одна половина мозгов здесь, и здесь я живу, а вот там моя родина. Хоть они здесь родились, потому что я русский, ты должен со мной говорить, и вообще, что это за порядок, и они сразу набрасывают свой порядок. Pour comprendre si ces tensions existent dans l'ensemble des pays baltes, nous prenons la direction de la Lettonie, dont la communauté russophone est bien supérieure à celle de la Lituanie. Elle avoisine les 40% sur l'ensemble du territoire, atteignant parfois les 80%, comme dans la ville de Daugavpils. Les russophones de Lettonie vivent principalement dans les grands centres urbains du pays, où ils y constituent la majorité de la population. Ils représentent ainsi 56% de la population de Riga, la capitale, et 85% de celle de la deuxième ville du pays, Daugavpils. Chef-lieu de la province orientale de Latgal, Daugavpils est à seulement 300 km de Minsk, la capitale biélorusse. La ville se trouve dans le sud-est de la Lettonie, sur les deux berges du fleuve Daugava. Proche des frontières lituaniennes, biélorusses et russes, la langue russe ici est majoritaire. Потому что с детства все в основном на русском говорили. Многие латышский вообще в свое время не учили. Мое поколение больше начало только латышский в школе учить. Да, а уже те, кто постарше, они изначально, в принципе, латышский не учили, поэтому все на русском. Поэтому... А тут много русскоязычных? Ну, мне кажется, большинство. À l'inverse de Vilnius, les gens témoignent de leur russophilie sans complexe devant notre caméra. Ils sont de nationalité lettonne, mais s'estiment russes. А вы сколько лет уже тут живете? Как родился. Я вижу, что вы по-русски говорите. Почему? Я русский человек. Русский? Тут много русских, да? Да. А как... Я по национальности поляк вообще. Да. А просто все время по-русски. И в школе по-русски учился. Ну, со времени Советского Союза, да? Ну да, и советская армия служила. А как вы эту ситуацию берете, прямо войну, которую вот Украина и с Россией? Ну, война плохо всегда. Для всех стран война плохо. Но вы не боитесь, что война может дойти до сюда? Не, Даугавпилс завоевывать никто не будет. Мы так сдадимся. Там в глубинке Латвии, там больше латышей. Да. А тут Даугавпилс, он русский город. Вот сейчас война есть между Украиной и Россией. Да. Вы не боитесь, что война дойдет до вас? Ну, конечно, боимся. Мне кажется, любой бы боялся. Как сказать, мы-то правда не все равно знаем только через много-много лет потом, с чего это все началось, как бы, поэтому, как бы, ну, все страдают. Самое обидное то, что люди страдают те, которые ни при чем. La peur d'une confrontation potentielle avec la Russie est mitigée ou inexistante. Plusieurs communautés cohabitent pacifiquement sans se soucier d'un quelconque conflit avec le Kremlin ou l'OTAN. Dans cette ville russophone, beaucoup dénoncent même la volonté de l'État letton de vouloir rompre avec le passé soviétique du pays par des méthodes autoritaires, à l'image de Marcus. Мать русская у меня. Мама русская. В паспорте я латыш, а душой я русский. А если будет война, например, вот с Россией?
Как вы себя будете чувствовать? Просто? Ну, еду в Лондон и все. Риск есть? Ну, риск есть, ну, конечно, но риск есть навсегда. Ну, тут, например, есть украинцы, есть Да, русские, да. есть белорусы. Ну, тут все мирно живут, в общем-то. Ну, да? пока да, пока да. Пока? Пока да. И вы не видели ситуации, где, ну, люди злятся? Ну, конечно, на Фейсбуке, ну, идет злость, идет напряжение. Ну, я считаю, как бы, главное, чтобы был духовный мир, и все. Ну, главное, с какой стороны показывают. Там, ну, можно и так показать, и так показать. Пропаганда идет с двух сторон, и все. У вас пропаганда есть, да, с двух сторон? Ну, уже, российскую, закрыли абсолютно здесь, вот, на территории. Ну, я не хочу вообще это обсуждать, потому что, как бы, у нас даже на Фейсбуке это обсуждать нельзя. Запрещено. Если вы, например, про этот вопрос задать... Да. Ну, полиция будет звонить, выяснять, а почему вы так написали. Литовская полиция? Ну да. Значит, они сами тоже контролируют? Ну, да? Конечно, контроль идет. У вас есть еще Facebook? Есть, конечно. Facebook есть. Но под контролем, да? Ну, абсолютно. Демократическая страна? Ну, какая демократия, вы что? Тут не демократия для вас? Я не считаю, нет. А вас уже в полицию так звали за такие вещи? Или... Ну, звонили только. Потому что что-то про Россию говорили? Ну, там и с этими памятниками был вопрос. Ну, получается, просто перестали писать на эти темы все и все. Памятники, что это значит? Где разрушали эти советские памятники. C'est celle que j'avais évoquée, cette volonté désormais juridiquement consacrée de faire en sorte que la période soviétique n'ait pas existé. Donc, le déboulonnement des symboles de cette période paraît comme étant quelque chose de tout à fait naturel, puisque ce sont quelque part des symboles d'un néant juridique et de néant historique. Après, il faut savoir également que pour les deux communautés qui on dit souvent que les groupes de divers groupes sociétaux dans le même territoire ont vécu la même histoire et ont créé des mémoires différentes. Moi, je ferai une lecture inversée de ce principe. La mémoire est certainement la même. En revanche, le narratif historique ne l'est par définition pas du tout. Pour les russophones, le soldat soviétique de 1945 est évidemment le vainqueur contre l'envahisseur allemand. Pour les Baltes, et ça se conçoit également, c'est le symbole de l'URSS stalinienne et des déportations de masse qui ont repris à partir de 1946 et qui ont vu partir quelqu'un de pratiquement chaque ménage estonien ou letton ou lituanien qui se sont retrouvés dans les goulags et qui n'ont pu revenir dans leur pays qu'après la mort de Staline. Donc, ces narratifs historiques presque auto-excluants à partir des mêmes événements souvenus par les deux communautés créent une forme de différend intracommunautaire. Et évidemment, encore une fois, avant le 24 février, tout aurait dû être fait, ça n'a pas été fait, pour régler ce genre de choses de manière davantage consensuelle. Ce nationalisme, on va dire, balte, letton et estonien, va jeter une ombre, je dirais, sur le... Enfin, va pas améliorer les relations entre les russophones et les citoyens, et les Estoniens et les lettons. Ça va faire que les russophones vont se sentir plutôt exclus du nouveau pays.
savoir si le discours est le même dans tout le pays, nous prenons la direction de la capitale lettonne, Riga. Nous profitons de l'attroupement au marché de Noël de Old Riga et de son vin chaud pour échanger avec habitants et commerçants rigois pour recueillir leurs sentiments sur le conflit russo-ukrainien. La sociologie de la population est différente de celle de Daugavpils. Les discours y sont similaires à ceux de la capitale lituanienne. Tout comme à Vilnius, la peur de la guerre est présente. Eux aussi se réjouissent de faire partie de l'OTAN et soutiennent les forces ukrainiennes qui font face, selon eux, à la folie russe. Really just scary and I feel so bad for them. And are you scared the war can come here also? Yeah. So scared. I was crying like that night when I saw it in the news. And afraid. Yeah, and I was so afraid. А вы боитесь этой экспансии России, которая вот сейчас ведет Украину? Вы боитесь, что война может дойти до вас, может быть? Вы знаете, спасибо, что Латвия в НАТО вступила. Я думаю, что Путин уже проиграл войну. Ну, ему трудно даже понять, что он делает сам. А для вас НАТО это, ну, как бы настоящая защита, да? Ну, я думаю. Но украинцы молодцы. Защищаются? А? Защищаются хорошо? Но я думаю, если бы не Украина, они бы дальше пошли. До сюда? Ну, сюда вряд ли. Там есть еще, которые не в НАТО. НАТО Путин боится. Думаете, что то, что вот Латвия в НАТО, это защита настоящая? Да. Вы рады, что в НАТО? Да. В этой ситуации, да. Хотя, когда все это мы вступали и собирались вступать в ЕС, зачем нам это НАТО? Из одного союза, освободились, избавились, нам еще там Евросоюз и НАТО. Я думаю, не надо. Но сейчас я думаю, слава Богу, что мы там. Это нас защищает. Nous jonglons entre le russe avec les plus âgés et l'anglais avec les jeunes lettons. Une jeune femme, Martha, nous confie même parler parfaitement le russe. Elle se refuse à le faire, essentiellement par militantisme et en soutien à l'Ukraine. Currently, I'm trying to sort of, I guess, speak less Russian, and like I had maybe at some point a desire to learn and like be very fluent, but at this point, that's not my priority anymore. Well, at this point, obviously, it's because of the latest happenings the past year, and I think that's rather emotional for me to do that right now. Like, you know, it's sort of rather emotional decision, I guess. La Russie, et plus particulièrement l'URSS, a laissé un traumatisme pour les plus âgés. Ils se réjouissent de la fin du mythe de l'URSS et du socialisme. Да, я родился в Латвии, но 60-го года я в Риге. А я институт в Ленинграде кончал. В Ленинграде? И 8 лет мою семью в Сибирь отправили. 8 лет? 8 лет прожил там. Почему в Сибирью? Ну как, в Союзе делали колхозы, да. А в Латвии были частники. Но вступают в колхозы все богатые, а беднота не идет. Так вот, богатых выслали в 49 году. Мне в вагоне исполнилось 8 лет. Ну, как отец сказал, говорит, я и бы знал, что меня в Сибирь отправят. Я еще во время войны бы уехала на Запад.
постарше, те, которые, возможно, вот там. Ну, потому что сейчас вот тогда было хорошо, но не углубляясь, да, очень поверхностное такое суждение. Там было хорошо, там у всех была работа, все жили дружно, но это миф на самом-то деле, да, в принципе. Но не какому-то мифу. Ну, сейчас, конечно, капитализм, и надо думать, шевелиться там, сям, так, ну, пошустрее, а не просто, ну, не знаю. Как говорится, русских много в Латвии. Но они сейчас притихли в связи с войной. Ну, они шумят. Ну, наверное, Россия где-то старается помочь им финансово, не знаю. Для вас сам Литон, у вас есть сепарация между Запад, Рига, такие города, и с другой стороны все даже города, которые живут около России. У вас чувствуется культуральная, может быть, даже сепарация? Есть большая. Большая? Это у нас Долгополь. Вот так. В основном россияне там живут. Они даже, ну как, они приехали здесь. Латвия жила, как мой отец говорил, говорит, если бы Латвия развивалась как до 40-го года, он говорит, здесь бы все деревенские дороги были асфальтированы. Ну, Россия, бардак там был и будет. И поэтому я думаю, что украинцы покажут. И я еще супруги, ну, как еще не началась война, я говорю, если Россия нападет на Украину, она развалится, и это к этому и идет. Ну, Россия сошла с ума конкретно. Это не один человек, не два, не три, не горстка людей, но половина точно, сошла с ума, просто сошли с ума. Я не знаю, что с этим делать, как это решить, но это ужасно, это ужасно. Это 21 век, как это вообще, как можно до такого докатиться, я не понимаю. Есть такая категория людей, которые, да, они трудно мне сказать. Может создаться такая ситуация, как в Донецке, как вот в какой-то момент, когда они почувствуют, что есть снаружи силы, да, что их поддерживают, и что, трудно мне высказаться. Понятно, понимаю. Может быть ситуация такая. Была похожа очень, да, вот Советский Союз надо там, возобновить, восстановить как-то. Мы часть Советского Союза, значит, мы часть России, да, у нас, есть такие люди, да. That many people at the east of your country, your own country in Lithuania, speaks Russian, feels Russian. And are you afraid that maybe there can be riots in that kind of cities or villages? I mean, I have heard, I have been a lot in Daugavpils, and I know that they support Russians, yeah. They do a lot support Russians. La séparation entre lettons et russophones est nettement plus marquée à Riga. La crainte d'un conflit interethnique y est une éventualité envisageable. En échangeant avec Maria, une lettonne qui se déclare russe, nous découvrons qu'elle détient un passeport gris, un document administratif attribué à la chute de l'URSS aux russophones vivant au sein des nouvelles républiques autonomes. Как я житель Латвии, не латышка считаюсь. Я житель, у меня нет ни гражданства, я просто житель Латвии. У вас гражданство есть? Нету. А у вас какое гражданство? Никакой, я не гражданин. Да, я здесь родилась, но я не гражданин. Такое бывает. У вас серый паспорт называется, да? Да. Alors, le passeport gris, c'était le passeport qui a été donné à ces citoyens russes. Ces citoyens soviétiques. Bon. Qu'est-ce qui se passe en 91 ? L'URSS disparaît, mais les citoyens de l'URSS ont un passeport soviétique. Bon. À partir du moment où ils se trouvent en dehors de la Russie, et en particulier dans les pays baltes, ce passeport soviétique n'a plus de validité assez rapidement. Donc, pour ces citoyens, l'idée, c'est d'acquérir une nouvelle citoyenneté. Donc, étant donné qu'une grande partie d'entre eux, les russophones, sont exclus de la nouvelle citoyenneté estonienne ou lettonne du fait
de ce que je vous disais tout à l'heure, des conditions relativement restrictives d'attribution de la citoyenneté de ces nouveaux pays, ils se retrouvent dans une situation d'apatride, en fait. Donc, pour pallier l'effet d'apatridie de la chute de l'URSS, on va leur donner un passeport, ce qui est une sorte de document c'est pas vraiment un passeport, c'est pas un document d'identité, c'est un document qui permet de circuler, aux personnes de circuler dans le pays, à l'extérieur du pays, d'aller en Russie, de revenir, d'aller dans d'autres pays voisins, et donc c'est un laissez-passer, en fait. Даугавпилс вообще считается русский город. Он всегда считался русским городом. Это, наверное, один из самых моих любимых городов. Я туда приезжаю, я вообще чувствую себя очень прекрасно. Мне нравится там атмосфера. И люди совсем другие. Совсем другие. Я ничего не могу сказать про рижских людей. Рижские люди тоже замечательный народ, да, но там душа раскрывается по-другому. En nous rendant dans les pays baltes, nous ne nous attendions pas à ce qu'il existe autant de tensions entre les communautés russophones et nationales. Pourtant, selon André Filler, elles n'ont rien de nouveau. Elles seraient dues en grande partie à l'exclusion d'une partie de la population russophone du nouveau roman national de ces pays. Mais le ressentiment d'avoir été mis à l'écart dans les années 90, surtout si l'on prend en considération que dans le mouvement de l'indépendance nationale, il y a eu énormément de russophones qui par la suite se sont avérés indésirables, même si juridiquement la situation au fil de 2 décennies s'est régularisée. Mais ce ressentiment, je dirais presque nietzschéen, est resté quelque part au sein de la communauté. Et pour cette raison-là, la loyauté de la population russophone, d'une partie de la population russophone, elle est relativement hétéroclite, elle aussi, et je ne veux pas généraliser, mais d'une importante partie de la population russophone dans les États baltes n'est absolument pas acquise. Nous prenons la direction de la région de Lida-Virouma et de la ville de Narva. Quelle est la nature des tensions qui règnent avec les russophones dans les pays baltes ? Il faut préciser que la spécificité justement de l'Estonie, c'est que contrairement à la Lettonie par exemple, où la communauté russophone est repartie de manière relativement homogène sur le territoire, avec des foyers plus consistants, comme la ville de Riga ou la région de Latgal qui est à l'est du pays. Mais néanmoins, vous trouvez des russophones pratiquement dans toutes les agglomérations de taille moyenne en Lettonie. La spécificité estonienne, c'est que les russophones sont extrêmement concentrés, soit à Tallinn, notamment dans les banlieues soviétiques de Tallinn, mais surtout dans la région d'Ida-Virouma, la région industrielle du nord-est du pays, avec la ville de Narva, qui est pratiquement une ville jumelle, puisque à l'époque c'était 2 citadelles qui se faisaient face, une citadelle suédoise à Narva et une citadelle russe d'Ivangorod, le comte des 2 villes, comme disait Dickens. Eh bien, les 2 villes, la ville russe et la ville estonienne, créent sur le plan d'urbanisme pratiquement la seule et même agglomération, avec juste un pont qui les sépare. Donc cette concentration
très dense et très homogène fait la spécificité estonienne. Il n'y a véritablement pas d'Estoniens de langue à Narva, à l'exception des officiels parachutés depuis le centre pour des questions de gestion du territoire. Et encore, ils ne sont pas majoritaires. Donc ça, c'est quelque chose qu'il faut retenir. Et là, évidemment, la proportion des détenteurs du passeport gris, voire même de nationalité russe, ce qui, avant le 24 février, ne posait pas beaucoup de problèmes, même aucun problème, et qui aujourd'hui en pose beaucoup, ça crée une sorte de foyer d'inquiétude, je dirais, de foyer de tension potentielle. Cette ville estonienne est située au nord-est du pays, à seulement quelques kilomètres de Saint-Pétersbourg, la deuxième plus importante ville russe. La frontière avec la Russie est marquée par un pont de seulement 500 mètres qui surplombe le fleuve de Narva. Cette frontière, des centaines d'Estoniens la traversent chaque jour. Elle est également maritime, avec le golfe de Finlande, bras oriental de la mer Baltique. Il sépare la Finlande de l'Estonie et offre, au passage, à la Russie un avantage stratégique grâce à ses ports de Saint-Pétersbourg. Avec ses barres d'immeubles hérités de l'ex-URSS, Narva a encore tout de la ville soviétique. Les russophones y sont présents en immense majorité. Beaucoup d'habitants, à l'image de Nikita, se déclarent n'être estoniens qu'administrativement, mais être en réalité des Russes dans une ville russe. Вы сам эстонца? Ну, паспорт эстонский, да. А сам себя чувствуете? Национальность российская. Ну, регион, я думаю, считает, да, что большая часть здесь себя считает русскими. Как вас зовут? Маргарита. А вы сама из какой страны? Россия, Санкт-Петербург. И вы приехали в Эстонию? Да. У вас много людей живут, фамилия, что-нибудь такое в Нарве? Да, я здесь родилась, у меня здесь мама, сестра, брат с семьями. А документы ваши русские или эстонские? Русские. А в Нарве сама у вас семья живет? А они сами себя чувствуют русские или эстонцы? Русские. Я русский. Вы русский? Ну нет, я эстон, значит, у меня эстонское гражданство, я в Нарве живу 60 лет, приехал сюда. Так что, в общем-то... А ваше гражданство? Эстонское. Эстонское. Но сам русский? Но я родился в России. У вас какие национальности? Я полукровка. Я русский эстонец. Это русский город. Nous rencontrons de nombreux détenteurs du passeport gris, tels ce pêcheur qui hameçonne son poisson dans le fleuve de Narva. Il ne parle pas un mot d'estonien. У меня серый паспорт. Как бы я родился в России, в Санкт-Петербурге. Живу здесь. Рождаться не дают. А почему не дают вам? Ну, надо и язык знать. Не знаете? Конечно, нет. И тут, значит, много русских тут? Конечно, много. И до Вирума это 80%, конечно. Можно считать, что это русский город даже? Да. Конечно. Nous comprenons alors très vite pourquoi les signes de soutien à l'Ukraine sont inexistants dans la ville. Hormis sur la façade de la mairie, nous n'en avons pas vu. Son absence au sein de notre hôtel, où sont pourtant présents de nombreux drapeaux européens, ainsi que le drapeau russe, nous avait déjà intrigués. Lorsqu'on pose la question de cette absence du drapeau ukrainien en signe de soutien, les habitants déclarent que cela serait une décision politique. Ils veulent éviter d'éventuelles tensions avec la population locale. И последний вопрос. Мы, когда были в Литве, много видели флагов для Украины, помогать Украине. Тут ни одного нету. Ну, да, есть такое. Ну, так сказать, возымел, так сказать, пропаганда. То есть, как бы, поэтому, может, правительство и особо здесь и не афиширует, так сказать, своей поддержки Украине. Что, возможно, то, что не обидеть своих жителей в этом регионе, так сказать, чтобы не ссориться, так сказать. Un panneau d'information à destination des réfugiés ukrainiens est même mis en place
pour les aider à avoir accès aux différentes infrastructures municipales. Pourtant, ces réfugiés ukrainiens, nous ne les verrons pas. Anton nous confie même n'en avoir jamais vu. Тут много украинцев сюда дошли, рефюджи как бы? Знаете, я слышу постоянно, но я что-то их не вижу. Ici, les habitants ne se déclarent pas opposés à la guerre. Mais les responsables ne seraient pas, pour eux, ce que l'on pourrait croire. А у нас у всех семьи. Да. Вот и что делать? Вот не поймешь, те пойдут, нас затопчут, или эти пойдут, нас затопчут. А те, которые те? Ну, либо вот войска НАТО, Да. либо россияне, если что случится. Понимаете, ни тем, ни другим мы как бы, не принадлежим, так сказать. Тем более, вон я вот, например, у меня серый паспорт, это гражданин ничего, Луны. Вот, и поэтому ни тем, ни другим мы как бы там, а пока я буду доказывать, где я родился, что я русский, и этим, или что я здесь, у меня в Эстонии живу всю жизнь почти, я боюсь, что меня просто слушать никто не станет, сапогами затопчут, что те, что другие. А то, что вот вы несколько километров только от Питера, вы не боитесь, что война когда-нибудь может дойти до вас? Ну, это лотерея. Никто не знает никогда, что будет. Дай бог, чтобы этого не было. Я против войны. А вот то, что вот вы говорили, ситуация в России с Украиной, вы не боитесь, что война может до сюда дойти? Ну, честно говоря, боюсь. Ну, опять же, я здесь живу, я как бы и буду здесь жить, и буду, что Россия тут сделает. Но я думаю, ничего она не сделает. Это уже, сами понимаете, то, что творится на Украине и в России, это ихние проблемы. Надеюсь, сюда война не придет. Вот всего лишь. А насчет Украины и России, конечно, да, это все неправильно. Ну, что делать? Это они сами разберутся между двух стран, да. Одно, что НАТО, это да, конечно, там тоже. Не весело все идет. Вы думаете, что НАТО тоже, да? Конечно, господи. То ли еще будет, да. Делает войну? Конечно. Может, это очень плохо. Может, это неправильно все. Думаете, что эта война не касается некоторых стран? НАТО, например, не касается? Это всего Евросоюза. Ну, сами видите, что творится в Евросоюзе. Ни газа, ничего нету. Ну что вам говорить? Вы все же это понимаете. Неправильно это все. Быстрее бы закончилось вот это противостояние между Украиной и Россией, и тогда будет все хорошо. А если этого не будет, будет еще хуже. Еще хуже будет. Pour certains, les récentes conquêtes russes sont même légitimes. Эстонцам нечего бояться. Они только, может, Запад, если, то есть, у них там могут какие-то такие задумки. Я не понимаю, какая разница взять историю и вот это, этих Украины. Там же вообще тоже, ну, если хорошо, как понять вот тех людей, которые живут в Донбассе, вот эти, они русской нации, национальности. Как их понять? Они говорят, мы хотим жить нормально, давайте договариваться. 8 лет Путин говорит, давайте договариваться. И вы думаете, что территории, которые, например, пока Россия взяла, это русские территории? Крым, например. Ну, Крым, Севастополь, да, конечно. Да. Ну, раньше Крым был российским, да. Ну, завоевали они, все. А НАТО, естественно, хочет этот Крым поиметь, потому что Черное море, войска свои туда поставят и будут Россию, как говорится. Ну, сами понимаете, что с ней делают. Неправильно это все. НАТО старается напрягать на Россию? Конечно. Это 100%, даже не 200 даже процентов. Конечно. Она опять же все это делает, ну, как вам сказать, окружает Россию. Все страны ЕС, все эти самые натовские базы туда приходят. И Евросоюз стоит. Ничего удивительного.
Значит, это война, Россия защищается больше, чем атакует. Ну, здесь она хочет, ну, это Луганскую область, на ЛДНР, как говорится, на все это к себе придет, и слава богу, если придет. И разберутся сами, если НАТО не будет туда суваться. А если НАТО сунется, тогда, я думаю, НАТО не будет хорошо. Россия не тот человек, как говорится, что будет делать. Она сделает так, что всем будет плохо, очень. Les prises de position de cette population russophone vont totalement à l'encontre des actions du gouvernement estonien en ce qui concerne ce conflit russo-ukrainien. Après tout ce temps passé à Narva, il nous est impossible de dire en quoi elle diffère d'une ville russe. Narva et sa région vivent indéniablement en symbiose avec la Russie. Nous avons fait le tour des pays baltes et découvert avec stupéfaction les divisions profondes qui existent au sein même de ces pays partiellement russophones. Ils sont divisés linguistiquement, ethniquement, et pour certains entre pro-russes assumés et anti-russes convaincus. Nous prenons désormais le chemin du retour pour l'aéroport de Vilnius, mais au détour d'un village, quand nous apercevons une femme déblayer la route en face de sa maison, nous prenons la décision de l'aider et de l'interviewer sur le perron de sa porte. Nous n'étions pas prêts à entendre son témoignage. Люди, когда здесь был бывший Советский Союз, все люди, которые приезжали сюда, они приезжали сюда работать, поднимать промышленность Эстонии. Допустим, мой отец шахтер, то есть он закончил горный техникум в Донецке. В Донецк? Да. Это все родина моего отца. Снежное, Донецк, Краматорск, родственники. Вот, а мама у меня училась в Тартусском государственном университете на врача. Она жила рядом совсем с город Псков, русский город. Жила рядом с Тарту. И поскольку это была одна единая страна, и русский был основной, хотя эстонский, латышский, латвийский никем не были запрещены абсолютно. Были также эти языки, и люди свободно ходили и разговаривали везде на этих языках. То есть Россия, да, она всегда говорила, что несмотря на то, что на Донбассе идет война, она вот закончится, мы подпишем Минские мирные договоренности, и все будет хорошо. Но это длилось 8 лет, и все к этому привыкли. И все не обращали уже внимания на то, что там каждый день убивают людей. Каждый день там гибнут люди. Я это говорю, потому что я знаю, я все время в этой теме, потому что у меня там родственники, поэтому я всегда волновалась. В Донбассе? Да, у меня там в каждом городе несколько человек есть родственников. Есть очень пожилые люди, у которых приходится очень сильно волноваться. И там была русофобия? Вы знаете, там русофобия была, я еще в детстве туда ездила. Там уже было... То есть там уже везде на заборе писали, что Россия. Что Россия это сделала не просто так, потому что захотела поубивать и повоевать. Он очень-очень в шоке был, потому что он особо не следил за тем, что было в 2014 году, когда начали бомбить мирных людей. Просто мирных людей на Донбассе и Луганске стали бомбить. Мы хотим вашу власть. Вы нам запрещаете говорить на родном языке, нашим детям учиться на родном языке. А это наше все. Наш язык – это наше все. Это наша культура. И за это людей стали бомбить. За то, что они единственные россияне, хотя они жили в Украине, они показали всем, что они будут биться за правду. За свою родину. И сейчас везде очень страшно русским людям жить. Наступило время русофобии. Как когда-то уничтожали евреев. Вы думаете, что русофобия как до евреев может дойти? До такой степени, как уже дошло, по-моему. Encore décontenancée par la russophobie que cette mère de famille dénonce, au point même de la comparer à l'antisémitisme vécu par les Juifs dans les années 30, nous prenons la décision d'enquêter sur ce sentiment. Il nous faut continuer notre investigation, cette fois dans un territoire russe, au cœur de l'Europe et des forces transatlantiques européennes, l'oblast de Kaliningrad.
c'est par la frontière de la ville de Panemunė, qui relie la Lituanie à Kaliningrad, que nous décidons de nous rendre dans cette esclave territoriale, totalement isolée du reste de la Russie. Elle est située entre la Pologne et la Lituanie, 2 pays membres de l'Union européenne, et surtout, membres de l'OTAN. De l'autre côté de la rive, on aperçoit un énorme Z, signe de soutien aux forces militaires russes. Il est mis en évidence pour narguer et provoquer les habitants et gardes-frontières de la rive lituanienne. Sans accréditation ni autorisation de tournage, nous tentons un coup de poker en prétextant une visite touristique de l'oblast. Après plusieurs heures d'interrogatoire par les gardes-frontières et agents du FSB, nous sommes enfin autorisés à rentrer sur le territoire de Kaliningrad. Bon, Kaliningrad, c'est l'exclave, comme on dit, russe en mer Baltique. Il y a une importance capitale parce que c'est d'abord un acquis de 1945. C'est vraiment le territoire, hein, je dirais, trophée de la victoire de 1945 par l'URSS. Hein. C'est vraiment une avancée majeure de l'URSS vers l'ouest, vers la Baltique, en plus des pays baltes. Et ce qui fait que Kaliningrad redevient encore plus important après la chute de l'URSS. C'est vraiment le rattachement de cette exclave à la Russie soviétique a fait qu'on a gardé cette exclave dans la Russie et que c'est donc un territoire russe qui n'a aucune frontière commune avec la Russie. Et donc, cette exclave, elle a d'abord une très très forte dimension stratégique et militaire, et elle pose des problèmes géopolitiques majeurs pour... je pense que c'est un des points chauds de l'Europe aujourd'hui. Le 8 février 2022, le déploiement d'avions MiG-314, porteurs de missiles hypersoniques Kinjal à Kaliningrad, a rappelé au monde que la Russie disposait d'un territoire stratégique au sein de l'OTAN. Bastion militaire pendant la guerre froide, Kaliningrad voit son rôle défensif aujourd'hui renforcé, élément de la guerre hybride que la Russie utilise désormais face à l'OTAN. Un de nos généraux français m'a dit une fois que, contrairement à ce qu'on imagine, le grand triangle stratégique russe, ce n'est pas Moscou, Saint-Pétersbourg et Ekaterinbourg, c'est Kaliningrad, Sébastopol, Vladivostok. Les 3 grands ports où sont stationnées les 3 grandes flottes de la Russie. Kaliningrad est une région stratégique du fait de son rôle portuaire. Le port de Baltisk est une impasse hautement stratégique entre lagunes et mer Baltique pour la Russie. Il accueille aujourd'hui la flotte russe de la Baltique, qui comprend des sous-marins, des destroyers, des frégates, des corvettes et des navires militaires côtiers. Si la guerre russe en Ukraine devait s'étendre, les forces armées russes basées à Kaliningrad pourraient intervenir pour la défense aérienne avancée du territoire russe et la désactivation des infrastructures jugées menaçantes de l'OTAN, tel le site de défense antimissile basé en Pologne. Kaliningrad, c'est cette ancienne province de la Prusse orientale qui porte aujourd'hui les vestiges de la victoire et du roman national à la gloire de l'URSS. Un paradoxe que l'on constate également d'un point de vue architectural entre modernité et vieilles bâtisses de l'époque soviétique. La ville de Kaliningrad, c'était le lieu, le quartier général déjà formellement, mais aussi le lieu de concentration des forces de la flotte baltique. Donc, du coup, la population qui est venue est à un très haut pourcentage là pour servir les besoins de l'unité militaire de très grande envergure. Donc nécessairement, il s'agit des militaires, de ceux qui travaillent dans le complexe militaro-industriel, des membres de leur famille, des enfants qui embrasseront certainement une carrière militaire également. Donc cette physionomie sociologique explique parfaitement l'orientation politique. Ce sont des militaires et des proches de militaires pour qui, bien évidemment, la russité est leur seule raison d'être. En nous promenant dans les différents quartiers de la ville de Kaliningrad, nous nous interrogeons sur le rôle de nuisance que pourrait jouer l'enclave russe sur le théâtre régional baltique.
Nous voulons les interroger sur le sentiment des habitants, sur leur perception du conflit russo-ukrainien et l'arrivée potentielle de ces derniers, ici, à Kaliningrad. À la différence des discours que nous avions recueillis dans les pays baltiques, ici la peur de la guerre est inexistante. À l'exemple de cet ancien militaire, certains y sont même préparés. Я бывший военнослужащий, поэтому перевели в штаб флота служил. Да. Вот, и попал в 79-м году. А где вы служили? Служил на подводных лодках, потом в штабе флота. А вот Калининград, оно в центре Европы. Оно уже в Европу получается, да? Оно окружено со стран, которые в НАТО. Не боитесь ли вы, что когда-нибудь война может дойти даже до сюда? А что бояться? Будет, так будет. Будем воевать. Вы готовы? В принципе, я уже не готов, потому что по возрасту не подхожу. Вот. А два сына у меня, оба погоны носят. Готовы? Вы в области как раз, вы окруженные с НАТО, страны от НАТО. Вы не боитесь, что когда-нибудь война может до сюда дойти? Запросто, только тут столько вооружения. Могу, ну это даже, наверное, не секрет ни для кого. Если тут что-нибудь взорвется, то и Литвы не будет, и Польши не будет. Это серьезно. Тут вооружения очень много. И вы сам готовы, если надо? Как готовы? Куда денешься? Война начнется. Но это, конечно, плохо. Мне-то уже, я-то уже старый. Чем мне уже терять-то? Я свою жизнь прожил, детей, конечно, жалко будет. Но вы этого не боитесь, нет? Нет, а чего бояться? Потому что, например, не эстонцы, а литовцы боялись. Они боятся, что война до них дойдет и что могут вообще пропасть. Пропадут, если война с Калининградской областью начнется. Они же граничат с нами. И их коснется это в любом случае. Ядерное оружие или что-то еще, там все это на них все перейдет. Поэтому, я думаю, Прибалтам и Польше конфликтовать, например, с Калининградской областью, это бесполезно. Смысла нет. А для вас вот то, что НАТО и Евросоюз помогает Украине, про что вы это думаете? Про помощь, которую вам? Честно сказать, даже не могу ничего сказать. У меня родственников нету на Украине, поэтому ничего не скажу. Там бардак. Кто мне знакомый есть, приезжает, просто говорит бардак. Это виновата власть. Которая власть? Ну, которые и сейчас находятся в Украине. Зеленский? Ну да. Ну, так говорят, проститутка. Вот все, весь народ так говорит. Cette surmilitarisation rassure les habitants qui vantent la sérénité, le calme et le bon vivre de Kaliningrad, que les sanctions n'ont absolument pas perturbé. Провинция, вообще, тут неспешно, тут все не спешат, как в Москве, в Петербурге. Все расслаблены. Экономические санкции какие-нибудь вы чувствуете? Но в плане, допустим, если в связи с положением продуктов некоторые подорожали, то есть как бы что-то где-то нету, каких-то стройматериалы дорогие стали. А так, в принципе, как бы кто этого не касается, у кого бизнес не связан со стройкой, с продуктами, еще как-то, мирному жителю, в принципе, как бы, таких трудностей нету. Какие санкции? Цены растут потихоньку. Не только у нас, но и в Европе. Вот и все санкции. А так все. Корабли ходят, поезда ходят. Le soutien aux forces russes ne fait alors aucun doute. Cette mère de famille dénonce même le nazisme du gouvernement ukrainien. D'autres vont encore plus loin. Ни у кого нет. А то, что мы сейчас с Украиной, это не злоба к людям. Это злоба к какому-то, да, есть какой-то, что вот действительно нацизм, он есть. И мы понимаем, мы поддерживаем сейчас такое, что есть. Против людей ни у кого нет никакой агрессии нет. И воевать с Евросоюзом, либо с любой страной мира никто никогда не будет. Тем более мы все доброжелательные люди. Мы же ведь никогда ни против кого никакой войны не затевали. Значит, для вас есть нацизм в Украине, да? Есть, конечно, однозначно есть. Конечно, есть. Мы между собой, мы братья, мы люди с хорошим друг к другу отношением. Государство украинское? Конечно, конечно. Сами назывцы? Я думаю, да, те, кто вот пролонгирует там все. Я думаю, да.
Au terme de cet épuisant voyage, nous avons eu une nouvelle fois la confirmation de la nécessité de notre mission. La réalité du terrain est bien plus complexe que celle des plateaux. Aujourd'hui, la menace russe est plus que jamais pesante sur les Baltes de souche, majoritairement pro-OTAN, mais comportant leur lot de rattachistes pro-russes. Notre déplacement dans l'enclave russe surmilitarisée de Kaliningrad a également été riche en expériences. Dans cette partie européenne de la Russie, on réalise d'autant plus la dangereuse capacité de projection du Kremlin. À y regarder de plus près, on comprend mieux que la guerre en Ukraine ne se limite pas à un conflit entre deux pays, mais est bien une offensive globale sur toute l'Europe de l'Est. Elle n'est pas militaire pour l'instant.